Здравствуйте, мои маленькие друзья! Расскажу я вам сказку про царя колбаску, про царику колбасиху, про царенка колбасенка. Сказка закончилась на этом. Вот такая сказка. Кто слушал, молодец. Красавцы мы с тобой, красавцы. Да-да, мы с тобой красавцы. Ну, чуть не бритые, ну, это не страшно. Да, наши маленькие друзья? Это же не страшно. Ну, такие мы хорошие. А ты, кстати, сказки любишь? Да. Да? Я тоже сказки люблю. Какие? Разные люблю, да. Да. И будете в курсе всех новостей. Щетина, наверное, мешает, да? Что ты так бороду начал? Да? Побрейся, сынок, побрейся. И все пройдет. Все пройдет. Еще один барбос пришел. Тоже не бритый, а? Вся семья небритых какая-то, да? Ну что, скажи хоть что-нибудь.